привет! Вы на канале Алена, Даша, Ваня. И сегодня у нас как бы вторая часть. Мы будем жечь костер. Смотрите. Вот как он уже раздымился. Вот. Во какой. Чего? Потом, наверное, Ленку задушили. Потом мы вам покажем палочки, какие остались от костра этого. Да. Только он догорит до конца. Ага. Вот. Сейчас будет еще больше. Вот. Ну я всегда тут был. Как горит. Ну ладно, ну сейчас горит. Огонек там маленький. Во какой. Во какой дым, куда-то он летит. Куда-то туда. Мы вам покажем, какие останутся сухие палки от этого костра. Ну а пока мы еще постоим, посмотрим, что это. Мне тут каплю ягоды видно. Какие-то непонятные. Видно? Потом дождем.